Ты обратила внимание? Люди не верят, они это, просто это, даже это не это верят. Реально. Они просят там э, дорогу сделайте, сделайте там, э, я не, ну, не знаю, ну, какие-то бытовые, мелочи. Крыши, там, И... еще что-то, еще что-то, еще что-то. А вопрос, то, что спивается молодежь, гибнет поколение. Гибнет да. даже не поднимается. Ты обратила внимание? Они а поднимаются почему? Как ты думаешь? Потому что не верят. Не Потому верят. что не верят, что это с этим что-то можно сделать. Понимаешь, когда человек больной раком то он его рак уже и не лечит. Блин. он там зуб у него заболел, что-то там это вот поперхнулся где-то, он лечит. А рак уже хер с ним. Блин. Не, ни хера, мы будем лечить. Мы его лечим. Блин. Это как раковая Опухой. Ну, да, что не верят уже. Нет, так даже в рак верят. Вот, смотри, я, я плохой пример, пример взял. Даже человек больной раком, он все равно до последнего борется. Борется до последнего и что-то делает. А здесь, но, я обратила внимание, вот я это тоже четко обратил внимание, особенно вот у Дюмина это на его этом <клышко> участке. Ну не на участке, а на его этом мероприятии. Я это увидел просто в глазах. Как они его вот там, то крыша, то еще что-то, то, то дорога, то... Но когда я спросил, есть ли у них проблема детская, детского пьянства, и мы ее будем решать, эту проблему, и мы будем решать, у народа лавки засветились. Да, ты обратила да, внимание? Да. Я вот как бы смотрел, я пересмотрел Но видео. они все родители, понятно, все что родители. им это больно. Это ж... Поэтому, Лариса, мы на правильном пути. Новая тема еще, кстати, открылась. Какая? У тебя же интернета нет, нифига. Ты не, не следишь мне. Львовская область, Кужгородская область приняли постановление в сессии Ворсовета, это mm -hmm. надо не забыть. Обязательно и на нашу сессию Ворсовета будем вносить. 12 числа, кстати, сессия, на которой мы должны будем с тобой быть, нужно внести, чтобы водку, пиво, водку, алкогольные напитки продавали, не продавали с 10 до 6 утра. Чтобы Вообще гондел... никому, да? Ну, ганделоги, чтобы не работали. Ну, это круто. Это молодцы. Чтобы ганделоги не работали круглые сутки вот этих 24 часа в сутки хлеб продавать. Молоко, молоко продавайте, продавать. Молоко продавать, 20, кефир продавать. 24, 4 часа в сутки. Кто это, блин, если ты готовишь себе день, день рождения, ты что? Не, ну день рождения люди заранее готовят. Не. И... Короче, Ну того. а как ты думаешь, про... я что-то когда раз слышал, что вы можете, что есть такое, убедиться в том, что я трезвый. И? Ну хорошо. Это ты раз просто не трезвый водитель, но ты не преступник. А если бы я с вечера пил, то Что? у меня бы, конечно, если бы с вечера пил, у меня бы за... остаток, за... Вы... да, конечно, запах? Конечно. Служу советскому... Служу Украине. Подключаем. Будем однозначно пройти ты же видишь, как комендантским часом до сих пор уже застопорилось. Ну, комендантский час тоже, тоже пройдет. А ну, если не пройдет на сессии горсовета, то оно пройдет решение Верховной, Верховной Рады. Ты Рано или поздно, Конечно ну, же. Ну, ну, с конечно же. Просто тут Да, если нет другого пути, ну я смотрю, у тебя настрой в принципе оптимистический, То есть ты настроен на борьбу, я той, это, как, это цель моей жизни. Как все, кинжал, понимаете? так это Я думаю, не так много как людей, так... у которых которые знают, чем они будут заниматься всю жизнь. Нет, таких людей очень Я мало. этим занимаюсь всю жизнь. Что такое ну, снимай, ну, снимай, ну, снимай, снимай, снимай. Да, давай. Здравствуйте, можно вас водить к этим патрулям? Виноват, наверное, чем? Да я еду на этот вот, на мероприятие. Я опаздываю. Я внуков... вас на землю не Да все у меня хорошо. Вы что, первый раз меня видите? А на каком? Чего у меня остановили? Что? А чего у меня остановили? На городе вы... Я Вообще не считает. Я издатель журнала «Горожанин». Вообще... Но... Юрин Юрий Алексеевич не знаете как меня зовут? Мне долго его искать Долго его искать, честно Снимать Юра или выключать? Странно, что вы не знаете как меня зовут Издатель же уже хорошо. Что, должно ехать? Да блин, его долго искать Когда включаешь, ты что-то спрашиваешь Отлично, ты в кадре что-то спрашиваю Почему у Дюмина ворота закрыты? Да. Почему у Дюмина ворота закрыты? Как не еще? знаю, я сам удивился. Он не всегда был постоянно. Никогда же такого Он не было. Он всегда этим бродировал, что у него... Доступен. И... Доступен. Доступен был. Был. Ну да, так я, не... я же об этом. Не знаю, да, у него спасибо. Просто после нашего посещения горосполкома в последний раз я была, мягко говоря, неприятно удивлена. Почему? Ну, потому что всегда проходила горосполком без проблем. А, просто, а ну, это ну, Прямо вы работы. куда, вы кому, вы чего, вы зачем? Ну, равно, да. Я тебе сказал, за что я люблю я И буду это всегда цитировать в разных это, вот. mm -hmm. Я теперь жду, чтобы он что-то сделал раньше меня. Потому что курительные смеси мы все-таки в Николаеве раньше сделали. Ну, а это, это большое-большое значение Ну, конечно. Э -э ну, я думаю, у него будет возможность сделать шутераж. Потому что... Потому что... Ну, в общем, его политика мне нравится. Я там не углубляюсь. Не углубляюсь во все эти... Там, тонкости. У тебя есть конкретная цель, на которую ты... Я в тонкости да, не углубляюсь. Поэтому, как бы, Но то, что он делает... По моей позиции, начиная опять же со штрафа, 6800 800 штраф. Ребята, От, это Так и существует. конечно, куда он денется. Отдумайтесь, ребята, алло. Отдумайтесь. Мы говорили о дюменских рынках, о том, что у него на рынках продают все-таки спортное детям. еще это... раз я предупреждал, Анатолий Иванович, не, не продавайте. Это у тебя ну, достоверная я, информация. Дюмин, я тоже -то хочу сделать официальное заявление э, для горожан. Угу. Я лично с оперативной работы ухожу. Все, я буду читать лекции деткам, с оперативной работой. Вы живете в этом районе, Вы живете, ваши дети учатся в этой это школе. Же ваш интерес. Это ваши дети. Согласна. Все. Да. Чуть-то я должен да. в, их, в, их, в их школе. Я сказал, что это реально. Я сказал, что это возможно. Берите себе команду журналиста. Я не знаю, если там подвели какого-нибудь просто вашего какого-то там. Угу. Вряд ли так три полковника приедут к тебе домой. Вряд ли. Ну, возьмите себе в команду журналиста, просто журналист, там даже фамилию не на Наников. Там не было написано, побили там Юрина там. Там было написано просто побили Николаевского журналиста. Все. Этого достаточно для того, чтобы милиция была все оружие. Возьмите себе в команду. Это стоит недорого. Вот ну, ты как-то говорил, что сразу, как только ты начинал вот это вот дело, скажем прямо такое, скользкое, непростое, у тебя был страх. А сейчас страха нет? Нет, это да давно уже прошел страх. Конечно, давно прошел. Ну, был, конечно, нифига себе. Оно а ну, же стереотип заложен. А, наркотики, а. Ну, правильно, это подними все... руку, откуси от да, а -а -а. Да. Познакомился с миссией, познакомился с ребятами. Этот страх, куда он делся, господи. Здравствуйте. Страх, куда он делся. Так что все в порядке. Ну, слава богу. Это радует. Так, то у нас там следующий. Нужно сделать одно великое. Идет да. новая власть. Должна сделать великое дело. Восстановить журнал Горожан. Да? Мощно? Супер. А? Ну, если заводы восстанавливают. Что если... журнал не восстановили? Журнал. Что 10, 10 лет. Журнал. 11 лет выходить. Ну, 10 лет в жизни города это большое да, и... И За 10 должна... лет ребенок вырастает, школу заканчивает. Новая власть его должна восстановить. Правильно? Так, так, Согласна. Тогда Согласна. мощное дело. Согласна, только как, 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 бы подвести вот к этой мысли разумной новую власть? Я помню, как сейчас помню, когда Николай Петровича сняли. И у меня была тогда на Бузника, еще редакция была на Бузника, четыре возле стадиона. <гум> и мы ему позвонили с Юра Сминином тогда, Юра Минин это был главный редактор. <гум> а сколько это лет назад было? Это... Ой, ну это, это точно 10 лет, лет, 10, да? лет 9 назад. И мы ему тогда позвонили, и мы ему тогда позвонили, и значит э -э -э он приехал с Натальей Ивановной, mm -hmm. с приехал, к нам в редакцию Два часа они сидели, давали интервью. Два часа, я как сейчас запомнил. Мы тогда с Юрой просто аж... После упали, что видео такого не было, если снять такое видео. Но я вот с этих двух часов очень четко запомнил. Жалко, когда видео не было. Да, Видео было, не было у меня такого видео. Это, в общем, как исторически эти два часа снять. Сегодня он не может найти мне там десять минут, нашему движению. Родители а когда нашел? Два часа? Да, тогда нашел, тогда нашел. я очень тогда четко запомнил, значит, что он сказал, что это идет теперь по советской, очень хорошо. Я иду по советскому Ну, а, не по советскому а по другому Те люди, которые еще вчера в приемной были у меня в приемной, и проходу не давали в приемную. То сегодня говорят, они переходят на другую улицу, разворачиваются голову, опускают голову. Я говорю, так это же классная проверка, классная проверка на... По крайней мере, кто... кто есть кто. Конечно же, кто есть кто. Мне это очень понравилось. Это Очень понравилось. А тебя когда-то придавали? Конец восьмой час. О, да. Отлично. Когда, когда, включаешь, ты сразу что-то спрашиваешь. Отлично, ты в кадре. Что-то спрашиваешь сразу. Все, mm -hmm. именно ворота закрыты. Да. Почему у Дюмина ворота закрыты? Не еще. знаю, я сам удивился. Он не всегда был постоянно Никогда открыт. Никогда же такого он не этим. было. Он всегда этим бродировал, что у него доступен, и... доступен. Доступен, был. ну да, так я. Я ж об этом. Не знаю, да у него спроси. Просто после нашего посещения Горосполкома в последний раз я была, мягко говоря, неприятно удивлена. Почему? Ну потому что всегда проходила Горосполком без проблем. А просто... А ну, это прямо вы куда, куда, вы кому, вы чего, вы зачем? Ну, я не знаю. Я тебе сказал, за что я люблю Янаковича. <laughs> И буду это всегда цитировать в разных этого. Вот. Mm -hmm. Я теперь жду, чтобы он что-то сделал раньше меня. Потому что курительные смеси мы все-таки в Николаеве раньше сделали. Well, Значит, а это, а это большое-большое значение имеет. Ну, конечно. Э -э -э ну, я думаю, у него будет возможность сделать что-то раньше. Будет. Потому что... Потому что, ну, в общем, его политика мне нравится. Я там не углубляюсь. Не углубляюсь во все эти там, тонкости. Как бы а, у тебя есть конкретная цель, на которую? <laughs> да, ты да, раз... да, да. Я в тонкости да, не углубляюсь. Поэтому, как бы, Но то, можно... что он делает по моей позиции, начиная опять же со штрафа. 6800 штрафов. Ребята, а, это так и существует Да, конечно, куда он денется? Отдумайтесь, ребята, алло. Мы говорили о дюминских рынках, о том, что у него на рынках продают все-таки спортное детям. еще раз Это... я предупреждала, Анатолий Иванович, не им продавать. Это у ну, тебя а до Я, да, да, я тоже -то хочу сделать официальное заявление э, для горожан. Угу. Я лично с оперативной работы ухожу. Все, я буду читать лекции деткам. С оперативной работой? Вы живете в этом районе? Вы же, ваши дети учатся в этой это школе? Это же ваш интерес. Это ваши дети. Все. Что-то я должен Правильно. в, их, в, их, в их школе. Я сказал, что это реально. Я сказал, что это возможно. Берите себе в команду журналиста. Я не знаю, если там подвели какого-нибудь там просто вашего какого-то там. Угу. Вряд ли так три полковника приедут к тебе домой. Угу. Вряд ли. Ну, no, возьмите себе в команду журналиста. Просто журналист, там даже фамилию не Там не было написано, побили там Юрина, там. там было написано просто, побили Николаевского журналиста. Все. Этого достаточно для того, чтобы милиция была, вот все оружие. Возьмите себе в команду. Это стоит недорого. Вот ну, ты как-то говорил, что сразу, как только ты начинал вот это вот дело, скажем прямо такое, скользкое, непростое, у тебя был страх. А сейчас страха нет? Ой, да давно уже прошел страх. Конечно, давно ко прошел. Ну был, конечно, нифига себе. Оно же стереотип заложен. А, наркотики, а. Ну правильно, И подними все... руку, откуси от да, а -а -а. да, Познакомился с миссией, а -а -а. познакомился с ребятами. Этот страх куда делся, господи. Здравствуйте. Страх, куда он делся. Так что все в порядке. Ну, слава Богу, это радует. Так, то у нас там следующий?